Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Тема сегодня по вашим заявкам. Но начну с того, что в этом году в Таджикистане виноград созрел еще в конце июня и в начале июля. Об этом сообщали множественные СМИ. И этот виноград был очень красивый, и по рассказам тех, кто выращивал, он очень вкусный и сладкий. А у нас на юге Украины виноград ранних сортов уже сейчас созревает. Ну а снимаем мы это видео 26 июля 2021 года. Тоже очень рано. И мы уже лакомимся ягодками Аркадии. Но этот виноград идет на питание в свежем виде. А в августе созревают другие сорта, которые идут на приготовление соков и, естественно, прекрасного вина, домашнего вина. При знойной жаре этого лета даже в северных регионах виноград созреет раньше обычных сроков. Так что нужно следить за созреванием винограда и не дать ему перезреть. Сегодня у нас тема по заказу наших зрителей. Так как виноград начал созревать раньше положенного срока, нужно иметь агрогороскоп благоприятных дней для сбора урожая. Но прежде чем приступим к обозрению календаря на август 2021 года, напомню некоторые важные правила сбора солнечных гроздев для приготовления соков и вина. Правило номер 1. За 2 недели до сбора урожая не поливаем виноградные кусты. Если же прошел дождь, то придется подождать несколько дней, чтобы на ягодах снова же появился белый налет. Так как сейчас, если бывают дожди, то это ливни, и они смывают вот этот ценный белый налет, который является важнейшим компонентом, пожалуй, самым важным компонентом для созревания вина. Это и есть вот эти наши помощники, трудяги, дикие дрожжи, которые приготовят для нас уникальный напиток – домашнее вино. Конечно, можете мне сказать, что сейчас продаются в спецмагазинах специальные такие же типа дрожжи, которые могут помочь тоже приготовить вино. Конечно, можно использовать, если вдруг дожди, можно вот эти дрожжи покупать, и там есть инструкция, мои коллеги это делают и используют для приготовления домашнего вина. Правило номер 2. Собираем виноград при температуре воздуха от 18 до 27 градусов. Если температура больше, ягоды горячие, и тогда получается, что быстро оно бродит, перекисает, это не то. Это совсем не вино, получается совсем непонятный напиток. Ну, чаще вот эта температура бывает с 10 часов утра и до 16 часов дня, если это уже прохлада наступает, а в августе уже могут быть такие периоды. Воздух должен прогреться, рано утром не спешите. Ну и ягоды после прохладной ночи должны прогреться и высохнуть, если утром был туман. А уже сейчас у нас иногда бывает вот это состояние тумана. Итак, правило номер 2 – температура воздуха. Правило номер 3 – собирать нужно созревший виноград без порченных, без гнилых ягод. Если они уже у вас и срезаны с гроздью, то нужно перебирать, чтобы эти ягоды не попали в вот эту уже мезгу, которую мы потом измельчаем. Это целый процесс. Они не должны попасть туда, в бочку, или же в какую-то емкость, где вот будут готовиться ягоды к тому, чтобы они отдали все свои питательные вещества с помощью вот этих диких дрожжей. Иначе вот эти гнилостные патогенные микроорганизмы могут просто-напросто уничтожить здоровый сок витаминных ягод. А чтобы не допустить развития вот этих гнилостных патогенов и не создать для них идеальные условия для развития, исключаем для сбора и приготовления вина так называемые гнилые дни. Вот и подошли мы к моменту того, что мы рассмотрим сейчас лучшие дни
для сбора урожая винограда и для приготовления вина в августе 2021 года. Как всегда, наши агрогороскопы составляются по московскому времени. Легко определить ваше время вашего региона. Итак, август 2021 года. Начинается хорошее время, прямо 1 августа. Это знак Телец, убывающая луна в знаке Телец. Прекрасное время для сбора урожая и приготовления, уже начала приготовления вина. 2 августа все 24 часа. И близнецы следующие прямо идет знак 3 августа все 24 часа, а вот 4 августа с 0 до 17 часов. Смотрите, какой очень важный момент. Далее будет хороший период аж 12 августа. Почему это происходит, я сейчас объясню вам, чтобы не было никаких нюансов и проблем. Это время убывающей луны. Далее знак у нас рак, это стихия воды, это вот эти гнилостные процессы очень интенсивно идут. Ну и новолуние минимум энергии, нам нужна энергетика, солнечная энергетика в бокале вина, поэтому вот этот период у нас выпадает. И потом аж дева тоже не подходит для приготовления вина и для сбора урожая, для длительного хранения. Тоже гниль, плесень появляется и быстро портится продукт. Поэтому вот у нас уже весы. И получается, что если вы, допустим, соберете в близнецах, вам нужно 3-5 дней, и вы выходите вот на этот период. Очень плохой период, поэтому постарайтесь уже сейчас спланировать, у вас будет весь график, и смотрите, лучше все-таки это делать уже чуть позже, вот, допустим, начиная со знака весы при растущей луне. 12 августа можно собирать виноград и начинать делать вино, 13 августа до 17 часов, только до 17. Далее хороший знак — это стрелец, растущая луна, 16 августа с 10 часов до конца суток, 17 августа все 24 часа. Видите, как замечательно, хорошо у нас простраивается именно вот этот период, уже вторая половина августа. Козерог, растущая луна, 18 августа с 10 часов утра до конца суток, 19 августа все 24 часа. Следующий хороший период — Водолеи, 20 августа снова с 10 часов утра до конца суток, 21 августа все 24 часа. Смотрите, как хорошо, если здесь собрать, все ягоды переработать, тогда можно вот здесь уже отжимать. Овен, убывающая луна, 25 августа все 24 часа, 26 августа тоже все 24 часа. Ну и на этом не завершается период сбора винограда, как раз разгар. Телец, убывающая луна, 27 августа все 24 часа, 28 августа тоже все 24 часа и 29 августа все 24 часа. Ну и завершится месяц в близнецах, места мне не хватило, вот так вот написала. Смотрите, 30 августа тоже все 24 часа и 31 августа тоже все 24 часа. Замечательное время, вторая половина, начиная с 12 августа, для сбора, для того, чтобы виноград немного постоял, дикие дрожжи поработали, и потом отжимаете и отправляете вино на приготовление. Вот этот хороший такой период мы вам еще раз показываем. Ну что ж, мы сегодня рассмотрели по вашей просьбе очень важный вопрос сбора винограда в августе месяц для приготовления соков, ну и для вина, домашнего вина, с которого можно приготовить домашнее шампанское. Всего вам самого доброго, до новых встреч, и наилучшие пожелания вам отправляют авторы канала Раиса Греченко и Александр Волик. Всего доброго вам, вкусного вина, вкусного сока и хорошо созревшего винограда.